пройдя через тех клиентов, с которыми я заключал договоры, да, у меня было, ну, может, один-два таких человек. Вот у меня было, да? А я не говорю, выжить. что у каждого своя такая цифра, но они мне не мешали работать дальше. Как Нет, ну, это понятно, что мы идем дальше, просто вот, опять же, для своего да. развития. Как? Ну, просто у надо по телефону бесполезно, эмоций а -а -а -а. много. А -а -а. При встрече, только при встрече. А, а вот скажите, кто и давно работает? В сравнении с декабрем собираемость намного меньше стала? неправильный вопрос. Ну, как правильно? А почему меньше? А почему меньше? почему меньше-то? Ну вот я Почему хотела узнать, значит, я так не так работаю. неправильно, потому что здесь месяц от месяца не зависит. Почему здесь? Влад, давайте кто активно работает нормально? Влад, ты меньше стал заключать за договор? Да. Вот. Я просто меньше? работаю. Ну, меньше работы если честно быть, да? А ну, по-другому, вы что имеете? Просто у нас ситуация, такая. Вот, ага. ладно, я как бы там не работала. У меня человек работал в декабре. Ну, лучше собираемость была, да, количество. Сейчас уже как бы информации больше. А, Мы я, их Но, я не знала информации, я шла в тупую. Да. Ну, вот это вот, вот ответ. Просто смотря, <связь> <связь> в каком районе работала. а работает. Сейчас, так она больше договоров заключает. А, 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 это вот, вот смотрите, здесь... Ну, вы рассказываете клиентам. А сейчас информация... Можно болтать. А, вот, вот ребята, ребята, минуты, Хотите, как давайте. я покажу? Может, то Давай, я что тоже. Сейчас помню свою очередь, тоже пять минут. Есть две говорю. крайности, да? Есть две крайности. Здесь мало информации. Нет, это реально так. Здесь много информации. Горе ума. Вы э, понимаете, когда много информации, Человек говорит, что в большинстве случаев, я подумал, вы его загрузили, да, да? да, потому что вы ему рассказали это, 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 он понимает, да. нифига себе, какой сложный вопрос, <с да? Вот. А здесь, когда мало информации, у него чувство недоверия, да? Он думает, что вообще хотел, что пришел, и Где-то здесь нужно чуть-чуть дать информацию, но сильно не перегружать человека. Не перегружать. Если вы сейчас появилось, у вас много информации, да, вы ее выливаете все на него, да, к примеру, И у вас Будет много номеров, да, которые скажут, я подумаю, я узнаю, там, там, там почитаю, у тех познаком, позвоню. Но мало будет договоров. Да? Конечно, из этих потенциальников у вас потом выстрел какой-то произойдет, там 10-15% сделаете, да? Вот, но по факту может договор быть меньше. Поэтому не нужно бросаться ни в ту крайность, ни в эту крайность. Держитесь. Пусть серединку нам покажет. Если человек знает мало, ему и надо мало дать, а если он знает много, да. то... И ну, надо это понятно, что ориентироваться нужно тоже по ситуации, часто, да, если человек... Ну, возьму вот эту. Угу. А, вроде бы Ну, я дай думаю, дай. вот этот вопрос, да? да то да. есть да. я да. просто покажу, как вот как О, я когда-то это делал. Вот и все, в принципе. Точно такая же папка у меня, точно такие же законы у меня. Все то же самое, что есть у вас, все то же самое есть у меня. То есть более того, я с этой папкой до сих пор работаю, заключаю также договора, так уже, ну пускай я не хожу по квартирам, да, я встречаюсь так с людьми. И разговариваю на предмет обязательно все Речевка универсальная, никогда ее не менял, никогда менять не буду и не собираюсь. Просто потому что она работает. То есть я с ней работаю как по квартирам, как просто с личными знакомыми, там, ну, со всеми подряд. Также на предприятиях. И занимает она очень мало времени. То есть, по сути, она простая. Вот здесь у меня еще письмо должно быть. В есть. Но я его файла никогда не прячу. Я ее ну, постоянно он у меня в руках в виде конверта. Есть у кого этот конверт? Дайте мне. То есть, можно сюда засовывать, да. А я, как бы, ну, его, да, вот, в таком виде держу. Для чего я это делаю? Для того, чтобы иногда вырубить человек. То есть, ну, чувство, вот, как бы, потери там, и так далее. Так, дай бог памяти да? Дай бог памяти. Так, ну давай. Да, добрый день, кто там? Здравствуйте, я работаю по обязательному пенсионному страхованию. Меня зовут Сергей. Откройте, пожалуйста, дай поговорить. Хорошо. Здравствуйте. письма такие получали с пенсионного фонда? Ну да. Дело в том, что пошли изменения в пенсионной реформе. Для того, чтобы поговорить с вами, рассказать вам об этом, мне потребуются два документа. Это паспорт и пенсионная. Ну и место, где мы сможем присесть. Так. Для того, чтобы поговорить, нужно два документа. Вопрос. А здесь мы не можем поговорить? дело в том, что у меня такая работа, она сложная. И для того, чтобы мне вам рассказать объяснение. Ну хорошо, давайте пройдем квартиру. Вот документы у вас есть? Какие? Ну, паспорт, пенсионный. Да, есть. Показывайте. Так, ну хорошо, я сходил, Ну, да, да. и давайте, пока я сейчас подготовлюсь и буду заполнять по документам, вы посмотрите вот такое письмо. Приходило к вам? Ну да, проходило, но э, я чуть не помню, где они сейчас лежат. Вообще, ничего не страшного, раз в год, я, не... я не найду сейчас. Не найдете? Ну хорошо, давайте на основании вот этого письма вам попробую объяснить. Хорошо? И дальше просто комментирую это письмо. Понимаете? Угу. Вот такая простая суть. Как я его комментирую? Ну давай попробуем. Присядем. Куда нам придется? Да вот стул. <звук> Сели, пришли, присели. Я просто так разложился. Документы у меня. Ну, видите, вот эта вот пластиковая карточка, да, это вот номер как бы банк, например. Он отображается вот в этом письме вот здесь вот. Оно запечатано почему-то. А что письмо-то? А? Почему запечатано? А у меня все есть в запечатке, Ну, лучше как бы, чтобы скрыть-то можно, я. Конечно, можно. Я Давайте, давайте какой-нибудь, который, ну, раскрыт это. Ставим удовольствие. Скрыть конверт другому. Есть какое-нибудь письмо, которое скрытое? Да а можно это открыть? Чудо. Ну давай, давай. Не, да, это не вообще... мое. Вот, первый раз, когда я работал с клиентом, <с письмо, да, письмо, а, мне первый раз как раз попался тот клиент, который мне принес это письмо. Я у него не просил. Понимаете? Я пришел, не просил ничего. Он говорит, да, да, вы кстати, как раз мне как раз пришло письмо, ну-ка расскажите мне, вы специалист. Я думаю, ну нифига я попал. <laughs> Мы сели с ним вот так вот на стуле и начали просто читать. Читать вот эти письма. Я говорю, ну давайте попробуем, будем разбираться. И вот так я начал заключать свои первые договоры. Потом попался клиент, который спросил у меня, а что за договор, а что здесь внутри написано там и так далее. Я говорю, ну давайте будем разбираться. <laughs> вот моя фраза, которая у меня работала всегда, я говорю, давайте будем разбираться вместе. Вот и все. То есть любое возражение, которое мне задавали, я говорю, давайте разберемся. Давайте посмотрим. Дальше. Ну вот здесь вот обращение, видите, да? я угу. вот, продолжает разговор. уважаемая, там Екатерина Александровна, в данном случае да, Каир, как вас вычитали. Сами Минович, вот точно такое же письмо приходило к вам, припоминаете? Ну да? Да. Жалко, конечно, что вы не нашли. Ну, суть здесь написана, ну, простая. То, что идет пенсионная реформа, необходимо было заключать договора обязательно пенсионного страхование. Тоже у меня есть договорщик, то есть он здесь вот рядышком. Тоже я показываю, что у меня здесь заключенные договора уже есть. Да, очень Понимаете? То есть как бы он видит боковым зрением то, что я уже общался с клиентами, причем даже по этому же дому, там написано ну, улица, номер дома и так далее. Прочай я иногда свой да, список я что достаю, не вот этот хороший договор, и говорю, вот выглядит он такой вот, таким вот образом, это форма, утвержденная правительством Российской Федерации, ну и так далее, просто показываю, да, как раз документ, уже договор достал, как бы ручка наготове у меня. А вот, а дальше просто, ну, продолжаем, вот видите, вот этот номер, который вписывается сюда, например который у вас на карточке, он здесь вот у вас отображен. То есть в этом письме. То есть разворачиваю, говорю, что вот здесь фамилия, дата рождения, там минус, обращение краткое и дальше вот состояние лицевого счета. То есть специальная часть, видите? Это как раз то, что вот когда вы работали официально, вот эти взносы, которые попадали вот, ну, на вашу карточку, ну и в пенсионный фонд, они как раз вот, ну, отображаются в этой таблице. Мы сейчас видим, что вот у данного клиента 111 тысяч. Видите, да? а у этого клиента деньги работают а во внешнеэкономном банке. Видите, государственная управляющая компания. Написано, портфель расширенный. Это письмо у нас а за 2012 год. Как раз вот новое, свежее. То есть и в текущем году получается коэффициент прироста результат инвестирования. Видите, написано. Да, Средств пенсионных накоплений в соответствии с приказами Минфина. Видите, цифра большая. 1,0, столько-то, столько-то. Как думаете, что это за цифры? Ну, наверное, я так понял, на выросло на 1%? Да, совершенно верно. Это результат инвестирования. Представляете? Очень маленький. Ну вот, ну, с банками, наверное, я вижу, как человек солидный, да? У -у -у. Знаете, что процент должен быть побольше? Ну да, в среднем, конечно. Ну, а здесь такая же ситуация. Просто надо пришло время дать, ну, навести порядок в ваших делах, да? Для этого, собственно, и пришел. Дело в том, что после заключения такого договора а деньги начинают работать более эффективно, уже под больший процент. А для этого потребуется всего 5 минут времени. Ну и в принципе все. Я вам оставлю все свои координаты. А любые вопросы, которые будут у вас возникать, мы постоянно будем с вами связь. Ну, хорошо. Просто... И дальше я фразу сделаю, я не жду ответа у него. Вот сейчас он сказал хорошо. Нет, у нас уже спрашивают. Сейчас мне клиент сказал хорошо. Каэра, да? это, это вообще идеальный случай. Да? А, но на самом деле я никогда этого не жду. То есть я дальше говорю следующее. То есть, ну, документы вот они лежат, да. А, ну, ручка, как бы, побуждение, легкое побуждение к действию, оно всегда должно присутствовать. То есть у вас. А, ну, правильно, Каир говорил, что ведомый, ведущий, то есть позиция лидера, позиция того человека, который не знает информации и так далее. Естественно, он не лидер, как бы он, ну, смотрит да, по ситуации. Поэтому вы его ведете. Я у него сразу спрашиваю, фамилия моего отчества при рождении такая же была, mm. не меняли? Да, yeah, yeah, yeah. Все, я здесь тогда так и пишу. Yeah. Все, мы, ну, грубо говоря, мягко перешли к заполнению документов. Понимаете, да? Mm -hmm. Вот так я всегда вот так То вот. есть практически вообще ничего не рассказываю. По сути дела нет. Почему я это никогда не делаю? Я общаюсь только с теми людьми, которые вот Same сами, задают вопросы. сами задают вопросы. Да? А еще, знаете, вот я ну, со стороны смотрю. Бывает, у человека просто спрашивают. Какой вопрос говорят, задают. Например, задали к нему вопрос. Где это зачем, да? ну, любой какой-нибудь, Ну, зачем я тебе объяснил, в принципе? Да, да, да. Скажи, Денис, мне, что, этом, почему, я должен поставить? В чем уникальность вашего плюса? Поверьте. ну, давайте, я вижу, вы человек умный, давайте, чтобы потерять на что, наше, с вами время, да, давайте сделаем так. Я пока буду вот заполнять тогда этот да, а вы пока вот, ну, Денис, посчитайте, вот, ну, папочка есть, да, и вот есть ответы на наши вопросы. А, а там есть ответ на ваши вопросы вопрос, написан написано вот здесь, понимаете? Ну, если, вот, я, например, ну, ладно, если я, я согласен взять, ну, а если будут тут же вопрос, например, мне у меня неохота ознакомлю, вот, например, у меня например, на зрение плохое. А, ну, ради бога, да. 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 Нет, нет, ну, да, вот, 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 когда Мы проявим. Многие могут это сказать. Да, да, да. В этом случае, да, это вот, давайте, мне. Да. давайте мне. Да. да, давайте, минус, не давайте, минус, минус, давайте, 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 Смотрите, дело все, ну, все просто. Тут да. слово 2%, 6%. Да, 2%, 6%. Здесь иногда я включаю, ну просто, видишь, здесь повторялся тоже, да? То есть просто побольше процентов, например. А Здесь вот видели 1%, да? А здесь, например, 10, 12, 15. Разница есть? В принципе, в этом вся суть. То есть тут стрельнуло письмо, все, и что там один процент. больше, заработал. больше я ничего не говорю. Я дальше продолжаю писать. А многие агенты, многие консультанты, ну, они продолжают еще что-то. Откровенничать начинают. Откровенничать начинают. Понимаете, там, начинает ну, не знаю. Настораживать, еще что Да, уговаривать, как бы, ну, вы понимаете, вроде как. Ну, остановились, все, стоп, и все. А я продолжаю дальше. Я бываю даже вот просто, ну, делегирую. У меня есть инструменты в работе, которые позволяют это. Кучу. Бывает, вырезку из ну, с газет нашу с собой раздавали вам сегодня, нет? Все, да, что нет. помогает заключить договор, нужно носить с собой. Все, я и показываю. Я, я вижу, вы человек умный, то есть я думаю, без меня разберетесь. Если понадобится, конечно, у тебя у вас какие-то вопросы же, может, могут возникнуть. Я помню, как ты задавал, да? Небольшая Я тебе обязательно расскажу, Ну, ты мне только паспорт пенсионный принеси, просто у меня времени много, я работаю по дому, много клиентов меня ждет. Понимаешь? Хорошо? Ну хорошо. Все, у меня вопрос. То есть, ну, как-то вот так. Понимаете, да? То есть человек, а, в чем смысл, да? Что финансовый консультант говорит, что делать. Сразу. Да? Принесите документы, паспорт снился и так далее. И, и, еще принципиальный принцип. Я никогда в дверях никогда никому ничего не рассказывал на этом. Вот что мне помогает, как ну, помогал А? Если они не, если не пускают, я не прохожу. То есть все тот, который лоялен, идет на контакт, все с ним. А давай проиграем ситуацию, которая у меня часто возникала. Иногда, когда вот я даю такой совет, многие люди, когда пытаются вот так вот же говорить, но они не проходят, все равно у них не получается. У каждого по-своему да срабатывает. они пытаются также кратко меня повторить, но у них не получается. Понимаете о чем? Нет? И давайте попробуем сейчас проиграть ту игру, то есть я вас заранее предупреждаю, что ну, не совсем это пройдет, как бы. Есть люди, которые, ну как, то, то есть бывают, они ну, не сразу легко поддаются. То есть как мы это проиграем дальше? Ладно, Кир? Сейчас ты мне, ну сразу. Добрый день. Добрый день. Работаю по вашему дому, работаю по обязательному пенсионному страхованию. Письма такие из пенсионного фонда получаете? Да, получаю. Я, вот Дело в том, что прошла, прошли изменения в пенсионной Мне для того, чтобы вам рассказать и объяснить об этом, потребуется два документа от вас, паспорт пенсионный, и место, где мы ну, присядем. Посмотрите, ну, Я готов выслушать, если вы мне здесь расскажете. А, вас как зовут? Привет. Меня Сергей, очень приятно. Ну, вы принесите пока, я вам потом все расскажу и объясню. Слушайте, мне далеко их искать, я бы вас сначала выслушал, а потом бы за ним. Ну, конечно, ну, представляете, у меня столько документов с собой, мне просто, ну, ну чисто по-человечески, как бы, ну, очень удобно будет здесь делать это. Хорошо. Вот входит куда в сердце, да? Ну, понятно, понятно, то есть, да? Ну, дальше, например. Там, что еще можно сказать? Ну, некоторые, ну, как бы, все равно третий раз, нет, объясните, объясните, давай еще раз. Давайте все-таки я настаиваю, чтобы мне сняли здесь. У меня там дети сейчас там в сумках далеко. Я залезу, если... я Хорошо договорились. Давайте тогда несите паспорт пенсионный и ту болет пустую. Сюда. Да. Сюда или в проходе можно просить прямо здесь. Хорошо? То есть настаиваете все равно своем, да? Ну как бы ну каэт, вы же понимаете? Хорошо, что еще можно там возразить? Все, все, уже и стул сюда неси, да? А зачем? А зачем? Нет, ну зачем Ну как раз об этом мы хотим поговорить. Вы принесите, мы все поговорим, я вам все расскажу. Ну я, да, или не да, либо нет, да, через раз. Ну я не хочу. Вот я готов, но если бы только здесь. Вот. Mm. Стул я что хотеть, скажите, что хотели. Я как раз вам хотел это объяснить. А я вам не верю. здесь вот не важно, понимаете? То есть он... Да, я как раз хочу, ну, Каин, я как раз хочу вам объяснить. Я работаю, я же вам говорю, я вам стул должен. Прием называется тупой, еще тупее. Я его так называю. Какие, я вам как раз еще я, я вам как раз и объясняю. Я работаю, меня зовут Сергей, я работаю в обязательном пенсионном страховании. Поговорите еще раз, крючок, немножко другими словами. Мне потребуется от вас два документа для того, чтобы рассказать, объяснить. И место, где мы это сможем сделать. Я не даю у паспорта. Я же вам говорю, меня зовут Сергей. Вот мои документы, да, я работаю по вашему дому. Так, мне вот а, давать не надо, просто принесите. Давайте мы вместе с вами присядем, я вам все расскажу Вы вообще скажите, что вы хотите от меня, может, мне это вообще не надо. Пошли изменения пенсионной реформы, вам это надо. Принесите просто на дошке. Но не в пороге же нам стоят. Вот всегда начинают просто, всегда начинают люди улыбаться. Да у просто внешность такая. Значит, станьте такими, понимаете? Значит, станьте такими. очень ну, часто выходит быть, в, жар в трусах или в чем-то в диагнозе, или что надо. Ой, вы знаете, я думаю, я вижу вам сейчас, наверное, не совсем удобно. Ну, мне так пофиг, как бы, я все равно захотел. Ну, а вы, например, в такой ситуации могли бы сказать следующее. Вы знаете, я ну, чувствую, вам сейчас не совсем удобно. Давайте я пока поднимусь вверх, вы пока приведите все в порядок, хорошо? Еще паспорт пенсионный, ну, ну, посмотрите, я вам потом расскажу. Зачем. Хорошо? Нет, нет, Такой нет. прием как бы просто применяйте его, не надо это говорить человеку больше, чем надо. Это хороший прием, потому что это призыв к действию, прямо изначально. Ну, побуждение, скажем так. Да. Ну, ну, я он, не в Он, ну, он не возражает, да, он возражает, а тут а все равно говорит, Слушай, ну, чтобы я тебе объяснил, да, надо вот ну, паспорт 100, и стул. Вы видели фильм Бодрова? Фильм Сергея Бодрова видели? Как называется? Видели, когда он в Америку поехал, там журналистка была, как ее? Да, — Да-да-да, Николай. А. — ага. Видели, как она пыталась русскому нашему мужчине, там, такому хорошему, трансалитному, как она пыталась возразить, что он сказал? Да — Да ладно? — Да ладно? — Да Тоже самое здесь, понимаете? Когда клиент возражает, он говорит, ну не сейчас, там чуть попозже. — Да ладно? — Да ладно чего? Пять минут времени, три минуты времени, ну все нормально. Вот у ладно, это хорошо получается. Да, нормально. Ну, видно, что он как бы не привязан, он как бы так вот все просто, там, ну и так далее. Вот когда вот выходил, да? Потом, ну, света тоже она быстренько ну, прошла, вот этот барьер. Задача просто, ну, представьте, вот мы с каилом стоим в дверях, я ему начинаю объясняю все. Каил, ну слушай, ну здесь вот так, вот здесь вот так, вот здесь вот так вот, да? И стоим, и стоим, а тут прохожие ходят там, и так далее, еще что-то там, да, свободные эти. Касса. Не очень. Понимаете? Есть, Немножко понятно, нет? Да, да. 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 То есть да, ситуация да. у каждого человека, вам просто, э, какая ситуация? Нужно научить делать это дело, да? А потом просто его усовершенствовать. Больше работы, больше лояльности, если нужно где-то настоять и так далее. У каждого, конечно, работать. заметили, да? Что один агент пенсионного страхования да? представляется. Один пенсионный фонд представляется кто-то еще как-то представляет. У всех все по-разному, да? а я представлял всегда обязательно пенсионного Никогда уже не, не представлял Я по пенсионному обеспечению. Да? Все по-разному заходят. Можно по-разному заходить, все, все моменты использовать. Для этого мы как бы вот и собираемся, да? чтобы вы услышали разные виды работы, разные Кто-то старается зайти домой, а, допустим, у меня часто такое происходит, да, что я ему просто объясняю, что это нужен договор, что он делается бесплатно, да, но не рассказываю ничего про НПФ, вообще ничего не рассказываю. Просто, что договор выдадим и все. Я, он до сих пор, до последней минуты думает, что я человек с пенсионного фонда. Вот, просто пришел с пенсионного фонда, реально. Пенсионного фонда России. Все, я зашел, договор оформил, договор ему выдал, а потом ему говорю, слушай, друг, ну что, потом, а на договоре это с написано, да, да? И... чтобы не было потом у меня вот этих притирок, да, с ним, чтобы он, ах, ты меня обманул, там, или еще что-то. Я говорю, вот договор, когда у меня уже на руках, я уже свои копии себе вложил, всю папку закрыл, я говорю, давайте теперь я вам еще раз подробно объясню. Да? И начинаю, у меня буквально 5 минут уходит, чтобы у нас управлять, да, другого способа нет, как только что никто куда вы не придете, вам деньги никто не покажет, не даст, вы не снимете и так далее. То есть у управления есть только два вида, да, государство предоставляет либо через коммерческую, либо через некоммерческую. Все, и в двух словах ему объяснил, что есть управляющая компания, что есть НПФ, что я представляю НПФ, фонд, это И сразу коротенькая презентация про наш фонд что это один из десятка самых лучших, имеет бессрочную лицензию и так далее. А он уже договор получил, я уже копии забрал, все, возврата уже нет. Понятно, да? И он, ну, и он говорит, не, а? что такие, не меня еще никто не от, не вернул его, да, еще никто не вернул. Он сказал, так он уже подписал, как он вернул. <говорит> это надо <говорит> у меня <говорит> забрать <говорит> эти документы, <говорит> понимаете, у <говорит> которого он подписал, <говорит> все экземпляры. <говорит> Поэтому это уже сложно. То есть и потом я ему уже объясняю, что есть альфонд, вот есть такой вариант, да? Закон о НПФ, вот закон об и так далее. И все, прощаемся, я ему номер все пишу. Обязательно номер оставлять, Да? То есть это как доверие тоже, да, и чтобы, понимаете, он потом завтра, э, у нас мы знаем, да, что потом он прозвонит, да, и нам нужно что, чтобы ему он сказал да по телефону, я подписал, я согласен, да, и так далее. Поэтому мы закро закрываем сделку качественно, да, мы стараемся, говорим, вот как Бирюков объясняет, да, Иван Иванович, да, вот это твой договор хранить, да, там со всеми документами, да? Это гарантия твоя, что деньги получишь, у тебя будет все работать, что у тебя будет 6, а не 2 процента, да, и так далее. Тебе позвонят, будь на связи, грубо говоря, жди этого звонка, да? И когда тебе позвонят, ты четко ответь, да, подписывал, да, приходили, да, оформил, и все. Человек все понял, и когда вы ушли, у него это да, осталось в голове. Все, понятно, да? Вот этот момент очень важно, чтобы вы, то есть чтобы у вас все максимально договора проходили, да, чтобы не было меньше отказных, нужно закрывать сделку качественно стараться, да, то есть по максимуму. Все, и фиксировать его внимание на это. Да. Он уже все про остальное забыл. Про стальфонд он уже забыл, про НПФ он уже забыл. Все. Он только ждет звонка. Чтобы у него все было. Чтобы у него договор это был сильный. Все. Так. Что у нас по времени? Много. Так, два часа. Давайте еще кратенько, буквально то есть полтора часа, ушло. кратенько, как мы так. по мотивации или по технологии <связь> <связь> это, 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 Попробую. В двух словах и там и там. Вот есть э, люди, которые не знают, сколько мы зарабатываем, принцип карьерной лестницы и так далее. Поднимите руки вообще. Новичков много? Все смотрели ролики, да, свои смотрели. смотрели. То есть система карьерной лестницы, знаете в Стальфонде? Нет, есть такие люди, которые не знают. Давай, давайте расскажем. Давай, быстро вот. Попробуй ложиться там 7-10 минут за это. Первое. Фонд предоставляет некую карьерную лестницу. Как мотивацию, чтобы люди двигались выше, да? Есть некая такая карьерная лестница. Все писать не буду. Есть финансовый консультант. Первое. да, есть руководитель группы, дальше директор агентства, дальше идет директор сетевого агентства и там дальше дивизиональный директор. У финансового консультанта у него нет конкретного, то есть плана, да, такого количества договоров, за которые его там будет взыскать, с него что-то отвечать, там, за грудки тягать, где твои результаты и так далее. Вот, но есть рекомендуемый план. Почему он рекомендуем? Почему мы заинтересованы, чтобы люди зараб а, делали больше договоров? По простой причине, да. Во-первых, для того, чтобы мы все больше зарабатывали, чтобы все больше А для этого, чтобы люди зарабатывали больше, нужно делать три договора в день, в день и выше, да? Это такой некий тренд, так называемый тренд. Да? То есть тот тренд, то количество договоров, которые в день, можно делать два договора в день. Даже два договора в день уже будет такой хороший результат по заработной плате. А, ну, я, мы ходим как бы с людьми, да, то есть мы понимаем, что три договора это минимум, который можно делать с дома. Сто квартир в доме, пятиэтажка, три договора это вообще ни о чем. Люди вытаскивают по пять, по шесть, по 7 договоров, да. Главное просто этому научиться, может быть, Уделять больше времени, вовремя приезжать на дом, да, а то у нас бывает такое, там посидел, тут посидел, там, а я поеду, потом поеду и так далее. Вовремя уйти из дома, да, не раньше времени уйти, да, как правило, некоторые там бывают. Ой, там мне куда-то негну, да я поехал, да, все, и уезжаю, да, там и так далее. То есть четко если работать, как э, диктуют правила, да, то тогда будет естественно хороший результат. Три договора в день э, в среднем 400 рублей. Мы знаем, да, что средняя минимум. Да, комиссионное вознаграждение комиссионное вознаграждение 400 рублей за договор. Три да. договора в день это 90 договоров. Сразу скажу сказать, хочу сказать, что мы работаем без выходных. Я не знаю, как в других агентствах, как в других группах, да, но у нас работают без выходных, в той группе, в которой я работаю. Потому что три часа работать какие тут еще нужны выходные. Днем можно делать все свои дела, да, потому что мы работаем в основное время, кто-то работает днем, да? кто-то работает вечером, да, но так или иначе, 3-4 часа всегда каждый день уходит на работу. Да. 3 часа в день, и это, я думаю, здесь не нужны какие-то выходные, можно успевать все делать свои дела, там, планы и так далее. Три договора в день, поэтому я 90 договоров в месяц. Так? Умножаем на 400 рублей. Сколько получается? 36. 000. 36 тысяч. Это минимум, да? Потому что мы знаем, есть максимальная цена за договора, да? есть минимальная цена, там будут договора и по 500, и по 600, и по 700, и по 800, да? может кто-то по 1000 будет рублей договора. Поэтому цена будет, зарплата которая будет выше, если будет договора целевой аудитории, по 24 лет и выше. Да? Вот, это вот, вот такая оплата. Да? Дальше есть некая лестница карьерная, да, которую фонд предоставляет это руководитель группы. У него есть конкретный план, 200 договоров. 200 договоров, ну, скажу честно, мы делали, я работал в другой организации, 200 договоров для руководителей группы, это вообще ни о чем, если честно сказать, вообще ни о чем. Если один человек может делать половину плана. Это делает? его личные договоры, а ли Это договор ну, всей группы. Тут понятно, да, чтобы делать этот план, если будут все делать 70, 80, 90, вот примерно в таком рубеже, ему максимум нужно 3-4 финансовых консультанта, которого нужно научить и вести да, дальше да? и так далее. Да? То есть научить, как правильно работать в этой системе, да, и так далее, выезд поля, поля, да, да. по территории и так далее. Руководитель за это получает. Что он еще, откуда? У него есть некий такой называемый пассивный доход. То есть каждый получает свое, да, каждая ступень оплачивается свое, да, за каждую за свою работу. РБшник получает за каждый договор от 200 рублей до 600 рублей. Если посчитать по минимуму, 200 умножить на 200, сколько будет? 40 тысяч. 40 тысяч. Просто делая план. Каждый делает вот из этих людей по 3-4 по договора. Если РГшник еще сам делает, то у него вот эта сумма, которая будет разница, да, прибавляется к этой сумме, финанс, э, оплате финансового консультанта. И у него договор будет, если финансовый консультант за него получит там, 500 рублей, то он получит где-то 700-800 рублей за этот договор да, и так далее. Мы считали, если РГшник где-то делает минимум 50, плюс он делает план, у него зарплата 78 Дальше. У директора агентства есть некий план 600 договоров в месяц, 600 договоров в месяц, для этого ему нужны 3 РГшника. да, 3 РБшника, 3 РБшника. А, вот у нас, а, а, выстрельнуло у меня с головы даже имя, я уже настолько заговорился, вот, Сергей Дмитриевич, да, тоже в бывшем э, начал также с финансовых консультантов. Вот, живой, как бы пример. У нас есть, есть несколько директоров агентств, живой. они все когда-то э, начинали Почти. с финансовых консультантов. То есть мы на практике, да, в реале своими глазами... Это